Здравствуйте! Мы продолжаем с вами сегодня читать сказку «Рождество в лесу». Что ж, все ясно, вздыхает дедушка. Ничего особенного. Я так и надеялась, что это что-то необычное, что-то важное, что нас ждет какое-то загадочное приключение. Да, было бы неплохо, соглашается дядя Кина. Не слушайте сову, говорит одна из ворон. Вот-вот. Она не умеет читать, ни одной буквы не угадала. Поддакивает вторая ворона. Что же тут написано, спрашивает Нина. Да что тут написано? Вторят ей мыши, белки и все остальные. Вороны, склонив головы, прохаживаются по табличке взад-вперед и что-то бормочут. П, Р, Д, О, М. Ну а все вместе, что это значит, настаивает Ника. Приду, смеется одна ворона. Гном, смеется другая. А кто такой гном, спрашивает Нина. Гном – это тот, кто приходит на Рождество, объясняет первая ворона. А что такое Рождество? Спрашивает мама. Понятия не имею. Наверняка что-то необычное, говорит ворона номер 2. Наверняка что-то загадочное, поддакивает первая. И хохоча вороны улетают. Воронам почти все кажется смешным. На следующий день в гости к кроликам приходит белка. «Знаю», запыхавшись, выкрикивает она с порога. «Прежде чем войти в дом, принято стучать», замечает дедушка, «и здороваться, сядь и отдышись, а потом расскажешь, что ты знаешь». Белка говорит «добрый день» и садится в плетеное кресло. Дядя Кина подает ей сок из сосновой хвои. «Ну и что же ты знаешь?» – говорит дедушка. «Я знаю, что такое Рождество», – гордо заявляет белка. «И кто тебе это рассказал?» – спрашивает дед. Ему немного обидно, что какая-то юная белка знает то, чего не знает он. Бабушкин дядя, он очень старый. И что же он говорит? Он говорит, что в Рождество полагается развешивать на деревьях разные красивые вещи. Есть вкусную еду, и плясать, и петь, и дарить подарки. Точно, да, слышала это от людей, которые приходили к ним в лес и срубили их любимую густую и раскидистую елку, по которой было так здорово скакать. А твой родственник случайно не сказал, когда бывает это самое Рождество? Сказал, оно бывает, когда приходит гном. Тогда нам лучше поторопиться, решает дедушка. Но почему ты думаешь, что он придет к нам? Усомнилась мама. Раз табличку прислали нам, значит гном придет в наш лес. А как же иначе? Скоро уже все звери в лесу знают, что к ним придет гном. Полевки знают, и барсук тоже. Даже дождевые червяки под землей, и те говорят об этом. Правда, во сне и птицы на деревьях. Он скоро придет, тараторят они. Только кто такой этот гном, никто не знает. Наверное, он очень несчастен, рассуждает дядя Кин, раз обратился к нам, кого не знает лично. Да-да, кивает мама, бедняга. Надо ему что-нибудь подарить. А еще мы должны встретить его песней, восклицает дедушка. Какой песней, спрашивает Нина. Радостной, гномической песней, чтобы он развеселился и забыл про свои печали. И кто же сочинит такую песню? Конечно, я, отвечает дед. Пойду подумаю. Надо испечь ему что-нибудь вкусненькое, говорит тетя Инка. И приготовить побольше еды, каркают обе вороны. И хлопушки, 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 воркует голубка. Хлопушки? Переспрашивает папа. Да, отвечает голубка, которая иногда бывает в городе. На Рождество, я слыхала, бывают хлопушки. Хлопушки? Что-то не верится, сомневается дядя Кин. Ну, не знаю, говорит голубка, за что купила, за то и продаю. Голубка шумно взлетает в воздух, смущенная, что, возможно, ляпнула глупость. А полевки похлопывают друг друга по спине и
хохочет. «Пожалуйте, господин гном, еще хлопушечку». Дедушка забился в угол норы и сочиняет песню. «Снег», пишет он, потом стирает и задумчиво хмыкает. Все в лесу заняты приготовлениями. Дядя Кина моет уши, кролики вообще очень следят за чистотой ушей. Тетя Инка сплела нарядный венок из мха и рябины. Дети похлопывают друг друга, тренируясь, отрабатывают хлопушки. Мама протирает пыль, а папа сидит, надев цилиндр, и размышляет, как правильно приветствовать гнома. Он зовет маму. «Послушай, как тебе такое? Наконец-то наш дорогой гном, можно так сказать, или лучше вот так. О, как мы рады вас видеть, господин гном!» И так неплохо», — отвечает мама. «А разве нельзя просто сказать «добрый день»?» «Ну что ты», — говорит папа, — «это слишком банально. Нужно что-то торжественное. К тому же, вдруг он придет вечером, тогда «добрый день» никак не годится». Папа встает перед зеркалом, снимает шляпу, кланяется и учтиво произносит: «Милости просим, дорогой гном». Потом поворачивается к супруге и спрашивает: «Ну как?» «Вполне торжественно. Я думаю, можно на этом остановиться». «Вот и славно», — говорит папа. «Тогда пойду, выставлю у двери палку с вымпелом, чтобы все видели, в этом доме всегда рады гостям». Папа уходит, а мама продолжает вытирать пыль, то и дело бормоча: «А как же все необычно, как загадочно». Мама крольчиха очень волнуется. Чем принято угощать гномов? Что они вообще едят? Вместе с госпожой Белкой, госпожой Зайчихой и госпожой Ежихой, которую только что разбудили от зимней спячки. Они сидят на кухне, пьют чай и обсуждают праздничное меню. «Подай улитки, не промахнешься», — зевая говорит госпожа Ежиха, а Белка советует: «Что-то ореховое или мясное». «Приготовлю всего понемножку», — говорит мама, — «шведский стол». «А лучше детский», — встревает Нина и скачет вокруг стола. Она упражняется в танцах. Это танцы с прыжками. Нина подпрыгивает так, что чашка госпожи Зайчихи падает на пол. «Прекрати», — сердится мама. «Так ты всю посуду перебьешь. Выйди на улицу, если тебе приспичило потанцевать. Ты мешаешь мне сосредоточиться». И Нина уходит. Ей жалко чашку, но еще больше ей жалко себя. Она расстроилась и одновременно рассердилась на маму за то, что та рассердилась на нее. Но когда Нина выходит за дверь, ей на мордочку что-то падает. Что-то холодное, от чего становится смешно и щекотно в носу. Нина хохочет. Вокруг летают белые хлопья. Они опускаются вниз и ложатся на землю, на ветви деревьев и на Нину. Она трясет ветки. Потом набирает побольше снега и подбрасывает над головой. Это вызывает у нее бурный восторг. «Снег!» — кричит она. «Это же снег!» Она танцует танец первого снега, но вдруг подскальзывается и падает. Потом заглядывает в нору и кричит: «Зима идет, под ногами скользкий лед! Скорее выходите, только попу берегите!» Тем временем в собачьей будке, вдали от кроличьей норы, лежит в своей кроватке Бука. Он глядит в окно и слушает жужжащий храп шмеля. Вчера целый день шел снег, но сегодня на небе полным-полно звезд. Одна из них сияет ярче других. Дурацкая звезда светит прямо в глаза. «Попробуй усни», — фыркает Бука и сразу засыпает. Сквозь сон ему мерещится, будто звезда отрывается и медленно скользит вниз к его конуре. Звезда ненадолго зависает над флагштоком, пролетает сквозь яблоневые ветки и замирает у окна. То
Только это уже не звезда, это женщина в белом платье. У нее крылья, а на голове корона со свечами. Свечи горят ослепительным светом. Женщина ненадолго исчезает, но вскоре появляется на пороге, в руках у нее поднос. «Не бойся», — говорит она. «Я не боюсь, я ужасно зол», — отвечает Бука. «Ты что, не видишь? Я сплю. Я принесла тебе кофе, булочек и имбирного печенья», — продолжает женщина. «А еще у меня для тебя радостная весть». «Какая такая весть?» — недоверчиво спрашивает Бука. «У тебя будут дети». «Что ты несешь? Дети у меня?» «Да, 2. Я не хочу. Я хочу жить один. Слышишь?» «Слышу», — молвит женщина. «Можешь говорить все, что угодно. Но чему быть, того не миновать. Съешь печенье, станешь добрее. Счастливого Рождества». «Я не хочу быть добрее, и Рождество мне не нужно. Ни за какие печенья», — рявкает Бука. Но женщина уже и след простыл. Какой глупый сон, думает Бука, проснувшись на следующее утро и вспоминая женщину с крыльями и все то, что она ему наговорила. Тут он видит на табурете рядом с кроватью кофейную чашку и блюдце с печеньем и булочками. Он выпивает холодный кофе, съедает булочки и печенье, а после прячет блюдце под кровать. «Это был сон», — говорит он вслух. «Сейчас я не сплю», и выходит на улицу. Все крыши покрыты искрящимся белым снегом. Холодно так, что изо рта идет пар. У Буки замерзли уши. «Ну вот, а колпака нет», — фыркает он. «Пойду подыщу себе что-нибудь на голову, а то ведь так и уши отморозить недолго». Через дверь для кошки он залезает в большой дом. В одном из шкафов находит носок серый с красной полоской и натягивает его на голову. Вернувшись к себе, Бука будет шмеля. Он долго тормошит его, прежде чем тот просыпается. Бука угощает его крошками и сахаром, которыми были посыпаны булочки. Довольно урчит шмель. «Божественно! Не болтай чепухи, при чем тут Бог? Слышать о нем ничего не желаю, и ни о каких детях тоже, и тем более о Рождестве». «Видал, какой у меня дурацкий вид с этим носком на голове?» «Да», — жужжит в ответ шмель. «Кстати, ангелов не существует. Хочешь чаю? Может, выпьем по чашечке, раз тебе все равно не спится? И ты решил весь вечер донимать меня своей болтовней». Когда чайник закипает, шмель уже снова спит. Приготовления в лесу идут полным ходом. «Только по карамель застыла», — говорит тетя Инга, разливая по формочкам еловую смолу. «Да уж, будет неприятно, если он объявится раньше времени», — запыхавшись, вторит ей мама. Она ужасно суетится. Дядя Кин попросил своих друзей, Полевок и господина Барсука, немного расширить нору. Они готовят отдельную парадную комнату, чтобы всем гостям хватило места. Земля и корни разлетаются в стороны, под ногами ужасная грязь. А еще строители все время просят есть. К тому же они свистят и мешают дедушке, который пытается сочинить рождественскую песню. Пока что он написал только 2 строчки. «О, темная ночь, только снег блестит, о, гном, как нас радует ваш визит». Особенно дедушка доволен восклицанием «О» в начале каждой строки. «Пожалуйста, тише», — умоляет он, — «меня посетила муза». «Муза, пузо, 2 арбуза», — хохочут дети. Папа-кролик сидит задумчиво, уставившись на свою шляпу. Он до блеска начистил ее специальной щеткой. Думал подарить гному, преподнести ему шикарный подарок. Вот только не слишком ли шикарный? Вообще-то этот цилиндр лучше, что есть у папы. А что, если я подарю гному вымпел? Советуется он с Ниной.
Наверняка вымпел ему понравится больше. Как думаешь, такой красный и так замечательно развивается на ветру? Может быть, соглашается Нина. Так и поступим. Схожу-ка я за вымпелом. Папа кладет цилиндр на место, туда, где на шкафу постелена белая салфетка, и выходит. А Нина сидит, опустив голову на лапки и думает: ну а я что же подарю гному? Я. На сегодня мы нашу сказку закончили. Завтра будет продолжение. Спокойной ночи.